Всем привет, ребята! С вами Геокси, и мы с вами будем играть новую игру. Давайте пошли. Давайте. Пошли. Давай. Он хочет меня взорвать, что ли? Он сам взорвался. На. Ну, как видите, ребята, я побеждаю. О. Это было случайно. Пошли. Один противник остался всего лишь. На. Я его тоже победил. И второй раунд. У одного уже красная жизнь. Одного я убил. Второго. Ну, красная ХП. Посмотрим. На. Ему тоже конец. В этом бою нет для меня равных. Вот. Что это такое? Наверное, они меня взорвут сейчас. У меня 70 хп осталось. Сейчас кругом буду. Я сам себя взорву сейчас. На. У него тоже оранжевое хп. Посмотрим сейчас. На. Красное хп. Он сам взорвался. Давай. Где они? Вот. 2 на 1, да? 3. О, сейчас я взорвусь. У меня 54 хп. На, убил. Сейчас я их тоже убью. На, красное хп. И он умер. 38 хп. Сейчас я тоже его взорву. Красное хп. На. Все. Ему конец. Следующий раунд. Я всех убью сейчас, поняли, да? Я всех перережу. На. У него оранжевое хп осталось. Красное.
Сейчас я всех убью. О, 3 хп, 3 хп. Убегаю, убегаю, убегаю. 3 хп у меня осталось. Потихоньку, потихоньку. Сзади у меня хвост. Не может догнать. Наверное, я проиграю сейчас. Я проиграю сейчас. Они же не взрываются. Че, они 3 против 1, что ли? Вообще. Они только со мной дерутся. Что за бред? О, он умер. У меня 3 хп, 3 хп. 1 умер. Остались 2. О! Как мне дожить? У меня 3 хп. Осталось 1. 1 противник. У него тоже красное хп. У меня вообще... Я еле-еле стою. Нет. Я должен выиграть. Нет. О, чуть не разбила. Я победил. У меня было 3 хп. И я победил. Как это? У меня было 3 хп. Я припарковался. Нет, назад, назад, отступаем, отступаем, отступаем. На. Ой, у меня 10 хп, 6 хп. Все, отступаем. Наверное, я сейчас проиграю. Все, я разбился. Все, ребята, у нас такой небольшой видосик получился. Если понравилось вас это видео, поставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.